Про найголовніше за 9 грудня поговорим із Романом Светаном. Пане Романе, добрый вечір. ради вас бачити. Вечір добрий і бажаю всім здоров'я. Пане Романе, дійсно раді вас бачити. Маємо сьогодні насичено в новий день, понеділка. І перед тим як почати, ми тут спочатку традиційно звертаємося до нашої з вами, шановної до аудиторії. Просто поставити прямо зараз в цьому відео лайк, написати коментар, звідки ви нас дивитесь. Традиційно залишайте свої міста, свої країни. Знаємо, що вас дуже багато. Тож прямо зараз і напишіть. І також не забувайте про підписку на цей ютуб канал, тому що лише з вашою допомогою ті меседжі, які ми. Просто зараз будемо обговорювати їх почують якомога більше людей. І пане Романе почнемо з хорошої направда, правда про те, що морські дрони служби безпеки України уразили російські вертольоти, літаки та баржі російських окупантів в Керченській бухті. Серед окупантів попередньо є вбиті та поранені. Як повідомляє прес-центр служби безпеки України? Наразі з'являються нові деталі, унікальні спецоперації служби. Безпеки України. Тож, пане Романе, що вам про це відомо, давайте більш детально з того, що ми можемо говорити. Бо направду, давно ми не чули про схожі а, спецоперації наших спецслужб. А, і тут треба ваша аналітика і ваші інсайди. Дійсно, давно не було слышно роботи беков іменно без екіпажних кетіруг, ні магур гуровських, ні СІБИБІСБУшних. Ну, от, зрозуміло, по чому? Скоріше все. новые креативные идеи воплощали в жизни, вот себя уже показали. Гироплатформы, которые дают возможность, допустим, устанавливать в горизонте оружие, а это те же крупнокалиберные пулеметы, которые отрабатывают и по вертолетам, сейчас уже, получается, наши бэки могут огрызаться. Это как минимум стрелковым или тяжелым стрелковым вооружением, Плюс эти же гироплатформы дадут возможность работать и ЗРК, и ПЗРК, в зависимости от типа систем. То есть это, скорее всего, следующий этап, который будет ждать россиян по противодействию. И та же самая картина, связанная с использованием уже платформ, бэков как платформ для некоторых летательных аппаратов. Тех же, ну, как минимум сейчас коптеры. Коптеры уже выполняют эти задачи. Управление, скорее всего, решена. Проблема, связанная с управлением, прямым управлением, потому что коптером, коптером однозначно под прямым управлением. Ну и дальше... Я думаю, модернизация Сибейби на базе службы безопасности, Магур на базе главного управления разведки даст дополнительные возможности нашим уже вооруженным силам, когда эти механизмы будут им переданы. Почему? Потому что пока на данный момент все-таки спецслужбы выполняют задачи, они больше точечные. Вот мы иногда по месяцу, иногда по полгода ждем исполнения наших желаний, если так можно сказать. А если это все будет передано вооруженной силы Украины, поставлено на поток, масштабировано в производстве, естественно, это мы будем чаще видеть как такую работу. Целей много в Черном море. Черноморский флот Российской Федерации, который давно уже заждался очередного затопления еще с крейсера Москвы, плюс наземные постройки военные, очень много военных объектов, российских находится на Черноморском побережье, на Азовском побережье в том числе. Поэтому я думаю, тут такой да, дальний еще путь военный этим бэкам в разном, в разном амплуа, мы еще их услышим. Ну, большое спасибо, конечно, службе безопасности, что они еще и этот, эту тяжесть на себя взвалили. Подякуйте, будь ласка, шановні глядачі нашим спецслужбам українським в коментарях. Напишіть, що думаєте, ви про цю операцію в Чорному морі, і також продовження того, що відбувалося поблизу тимчасово окупованого півострову Крим. З'явилася інформація про те, що збройні сили України 29 листопада знищили елементи системи. повітряно оборони С-400 у Сімферополі, в Криму. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у соцмережі «Ікс». В Твіттері. і після удару, як пишуть, залишився тільки кратер замість С 400 такі атаки по Криму, чи є, пане Романе підготовкою до чогось, тому що дійсно другий успішний удар за листопад за один місяць, і чи є це відкриттям повітряного простору, зокрема для наших ракет для наших безпілотних літальних авіаційних комплексів, для того щоб уражати можливо майбутньому і Керченський незаконно збудований міст. Как, как минимум завоевание превосходства в воздухе начинается с уничтожения ПВО противника, то есть зенитно-ракетных комплексов, радиолокаторов, системы радиотехнических войск россиян, ну и так далее, все связанное с ПВО как таковым. Но вот такие точечные удары, растянутые по времени, они, конечно, вряд ли начало каких-то операций. Это если они будут ежедневные, допустим, по несколько целей будет уничтожаться, но для этого надо, надо понимание, то есть надо достаточное количество ракет дальних уровня, Storm Shadow, скалпов, тех же атакамсов. Последнее время не видно их работы, даже по российской территории было несколько ударов по российской территории и все уже вторую неделю мы практически ничего не слышим. Не используются атакамсы, не используются Storm Shadow, ни по российской, ни по нашему Крыму, по военным российским объектам. Потому Сказать, что это э, начало каких-то действий, вот на данный момент, исходя из количества этих действий, уже нельзя. Хотя сам, э, сам факт или сам, сам механизм выполнения таких задач, да, это э, мож, могло бы быть началом э, операции по завоеванию превосходства в воздухе и по ударам по российским объектам, уже массированным э, с помощью наших средств поражения. Також, пане Романе, теж до хорошої новини кавартує точно окремого лайку від нашої з вами аудиторії. і Також окремого коментаря вашої думки щодо цієї новини. Бо в центрі Донецька сьогодні відірвала авто начальника Оленівської колонії Сергія Івлюкова. Саме в цій колонії ми пам'ятаємо, стався теракт інакше це просто назвати протиполонених бійців збройних сил України. Багато там було єзовців. Ми про це пам'ятаємо. Ми про це знаємо. А як пишуть про російські телеграм-канали, вибуховий пристрій ймовірно був закладений під сидіння у зашляхову кота йоталандкурзер і ще на чоловік та жінка сіли у припаркованого авто стався вибух. Ну результати вибуху ми цього знаємо. Точно не може не тішити оця конкретна новина. От пане Романе, з вашого особистого досвіду, що вам от відомо про цю особистість, якщо можна і так сказати, людину що відомо про цю теж очевидно успішно спецопера. Скорее за наших збройних спецслужб, и загально что вам ведомо про це. Это либо отработали партизаны, в Донецке остались еще с 2014 года, достаточно большой контингент. Они сейчас инфильтрованы в российские так называемые вооруженные силы, потому что там было тотальное свое время мобилизация типа нашей бусификации, практически все сейчас строю, в, в том числе и партизаны. Там остались конфиденты, как минимум наших спецслужб, Главное управление разведки, службы безопасности. Туда заходят силы спецоперации Некоторые там недалеко, все-таки от линии фронта. Это армейская разведка может отработать в городе, в том числе. Ну и не исключаю некоторого местного криминалитета, который мог также отработать по этому по этой личности, по бывшей, по крайней мере. Почему? Потому что ну, в колонии находилась не только военная, это колония все-таки такого серьезного режима. И не исключаю, я еще раз повторюсь, не исключаю такой возможности, надо понимать все процессы, которые могут быть. А вообще выполнение такого рода задач уничтожения российских террористов, их больше полумиллиона, как минимум, непосредственно участвуют в чистом виде террористы, потому что это террор российской армии, которая сейчас бесчинствует на украинской территории, причем задача геноцидная, ну или таким способом, вот, которым произошло уничтожение этого одного из одиозных фигур, по крайней мере. Несколько колоний есть, которые сейчас используются россиянами на оккупированном Донбассе, которые используются российскими террористами в качестве пыточных, в качестве определенных таких расстрельных механизмов или механизма уничтожения. Вот как это было, мы помним этот вопиющий случай, когда были убиты наши пленные, то есть защищенные всеми видами всеми, всех конвенций. Но тем не менее было конкретное убийство, и начальник колонии об этом не мог не знать. А потому за ним, конечно, шлейф непосредственного участие в таком и в таком виде геноцида как минимум потому ну собаки собачий смерть в этом смысле но еще раз повторюсь это начало этих действий нашего украинского массада так называемого тем более у нас очень много механизмов которые будут зачищать и после нашей победы будут зачищать эту землю от этих российских террористов которые с оружием в руках или подготавливали без оружия в руках, но были участниками геноцидных операций. Мы потеряли сотни тысяч наших жизней от действий этих тварей. потому в этом, в этом смысле правильное действие надо обеспечить безопасность наших будущих поколений, уничтожив практически всех участников террористических операций российских, потому что бешеная собака, нет смысла ее Асуждатью оптимально, звісно, пристріли. Пане Романе. Я також ще процитую, що написав командир АЗОВу про те, що ми ніколи і нікому не пробачимо підле вбивство 53 наших побратимів Оленівці, яких противник не зміг перемогти на полі бою, і все, на що виявився, здатен підірвати беззбройних людей у вісні. Відплата буде немиттєвою, проте вона невідворотна і. Дійсно відповідальні за котування, за вбивства наших військовополонених, ті, хто віддають та виконують накази нищити мирні українські міста, виконавці та замовники, ось такої показової страти азовців у вони мають пам'ятати, що жоден їхній злочин не залишиться безкарним, і тікати їм нікуди, і сьогодні вони в цьому переконалися, тому потрібно їм боятися буде все життя, і покарання воно обов'язково буде. Пане Романе, до. Наступна інформації до даних you Are War Infographics, публікують інформацію про те, що майже в п'ятеро більше наших територій окупувала Росія за листопад місяць, ніж за весь 23-й рік. Це Велика різниця це по суті в 4, більше ніж чотири 4,5 рази більше окупованих територій. І також президент України Володимир Зленський сьогодні сказав, що майже 800 тисяч російських військових перебуває в Україні. До того що майже в п'ятеро більше наших територій окупувала Росія за листопадні 23-й рік, чим обмовлена ось такі темпи швидкі просування росіян. Ну і звісно, про ресурс російської армії про особовий склад, тому що 800 тисяч це. Дуже велика цифра. А ми ще маємо розуміти, що на території Російської Федерації ще перебуває багато російських терористів. Ну, дело в тому, що немножко некорректно сравнивать з 2023 годом, тому що в 2023 годі росіяне находилися в основному в обороні, і ми пытались прорвать сухопутний коридор, перерезать. То есть, контрнаступление було більше все-таки українським. Потому що немножко некорректно, як мінімум. а то что россияне на данный момент пытаются всеми силами включены все ресурсы которые только у них есть брошены практически все и вся, вся российская армия на в попытку захвата большего количества наших территорий под какие-то договоренности может быть там, которые они впереди видят за под остановку боевых действий замораживание освободительной нашей войны борьбы против россиян. То есть они пытаются сейчас сжечь максимальное количество личного состава и техники, но захватить больше территорий, понимая, что у них времени может быть в следующем году уже просто не быть. Под разные, под разные причины мы видим сейчас и по Сирии их практически импотентность по удержанию контроля над сирийскими некоторыми территориями. И это как раз вот результат вот таких действий, когда российская армия полностью выкладывается, но она получает определенный результат. Понятно, что сейчас россиян за два с половиной года, если так считать, больше 700 тысяч уже отминусовано, там 200-ми, тяжелыми 300 но еще остается больше полумиллионная армия, а с ней придется выполнять определенные действия, включая и те, которых мы только сейчас Поговорювали по уничтожению російських терористів на оккупированной территории, території, на російській території, на будь-якій території где де они вони попытались помагалися стріляти також. Пане Романе, на фоні тієї динаміки, яку ми маємо на полі, бо президент Зеленський виходить така заява: Хочу класти мир. Це щось нове. Він хоче припинення вогню. Про це запевнив Трамп і Путін. Також він додав, що Путін повинен думати, що настав час. А тому, що він програв, коли втрачає 700 тисяч людей, і Трамп підвів до того, що Путін має точно закінчувати цю війну, пане Романе. Тут треба ваша аналітика про що говорить Трамп на вашу думку, і про президента Зеленського і про Путіна, та про який на вашу думку мир хоче укласти президент Зеленський, Як це виглядає? Як ви, от, ви це бачите? Ваше бачення. Ну, про Путина это Трамп чуть перебрал. Для Путина плюс-минус 700 тысяч, плюс-минус миллион, два, три не имеет значения абсолютно. Он захватывает территорию, он положит сколько угодно российских террористов, тем более они все-таки мотивированные рекруты, то есть практически наемники. А наемников никогда никто не жалеет в этом смысле, почему и большие потери у России. Но они, тем не менее, они, у них большие потери по личному составу, но приобретение территорий этими потерями, которые достигнуты, дает Путину как раз выполнение той задачи, которую он поставил, захвата украинской территории и попытки ее контролировать, причем механизмами, как раз вот этих мирных всяких переговоров и остановки боевых действий, о чем говорит наше политическое руководство, причем все которая сейчас пытается как-то плавать или вернее удержаться на поверхности политической. То есть они сейчас проталкивают вот эта идея заморозки боевых действий, то есть остановки боевых действий, это как раз пропутинская идея. Он сейчас выкладывается полностью, а дальше для того, чтобы обезопасить свою армию и захваченную территорию от нашего противодействия, будет пытаться мирными механизмами остановить любую возможность возврата наших территорий. И потому вызывает такое серьезное удивление наша позиция, вернее, позиция нашего политического руководства, которое как раз такими путинскими идеями, это идея капитуляции остановка боевых действий или какие-то мирные переговоры с противником, неважно, любой контакт, кроме огневого, с противником, если он на вашей территории, это капитуляция. Потому с идеями капитуляционными носиться по миру, э, это как, как, минимум 111 статья Уголовного кодекса госизмена. Это минимум. А дальше уже посмотрим на, за всей этой риторикой, вернее, самими действиями. Потому что риторика — это риторика, ее сильно к делу не прищешь. А вот по действиям здесь уже будет Понятно, к чему наше политическое руководство сейчас разворачивает и по чью дуд, дудку начинает плясать, по крайней мере. Ну, а Трамп отмораживается от этого вопроса. То есть это он четко показывает. Это не его требование к капитуляции Украины, это идея самих самого политического руководства Украины. Поэтому есть вопросы, на них надо чисто время. Время покажет. Еще раз повторюсь, риторика и действия это немножко две разных разницы. пане Романе, і до наступних заяв від президента України Володимира Зеленського. перед цим попросимо наших глядачів поставити лайк цьому стріму, написати звідки ви нас дивитеся. Бачимо, що ваших коментарів вже багато. І також, якщо у вас є запитання до пана Романа, ви можете їх ставити. Ми все бачимо і все читаємо. Дякуємо вам за вашу активність. А пане Романе, що сказав президент України? Він сказав, що Україна може розглянути пропозицію. Макрона щодо відправки частини іноземних військ на територію України, доки країна не стане членом НАТО. І він сказав наступне: цитую його слова: і скажу вам відверто: ми можемо подумати і попрацювати над позицією Монуеля. Пам'ятаєте, він пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на якихось територіях України, які гарантували безпеку, доки Україна не в НАТО. Ось ці слова, не знаю, можливо, це я так для себе трактую а, і так сприймаю, що наче ми цього не потребуємо. А ну, добре, ми переглянемо, ми подумаємо і тоді вже якось можемо розглянути цю пропозицію. Як сприймаєте ви ці слова? Ну, Якщо б Макрон, допустимо, об этом говорив, можна було б бы його підтримати. Якщо б він ці питання піднімав і виділ би какое-то действие, як как такове. Ну, а ми, естественно, для нас очень. Выгодно будет и важно, если, допустим, натовские войска будут находиться на нашей территории, выполнять, неважно какие, боевые, так это хорошо, если еще боевые задачи будут выполнять, а даже если задачи сопровождения, поддержки, толовой поддержки, ПВОшного прикрытия, то есть это было бы, конечно, неплохо, потому если такие предложения будут, но ну, с, с ними надо однозначно работать и их поддерживать, а самим инициировать такого рода предложение. Ну, немножко странновато на данный момент, потому что, в конце концов, это независимые страны, которые сами принимают решения. И я думаю, как раз те предложения, которые были не только от Макрона, несколько еще стран Европы предлагала, в том числе располагать свои войска на нашей территории, к ним надо однозначно прислушиваться, но предвосхищать их, допустим, или как-то пытаться побыть по у руля этих процессов, ну, это вряд ли получится. Информационно, да, это как-то можно повисеть несколько дней в информационном поле, но как раз вызвать обратную реакцию. Ну, то есть это, в конце концов, их, их вопрос, то есть этих стран. И я думаю, надо подождать их предложений, если они будут как-то как, -то, как -то сейчас на данный момент готовы эти предложения сделать. От пане Романе, про Сирію не можемо вас не спитати, бо на фоні того, що там відбулося, президент Туреччини Ердоган е, запевнив, що в світі залишилися тільки два лідери з великим досвідом політиці: Я і Путін, е, в принципі, тут цікава заява. Тут треба ваша аналітика, Бо в принципі е, після того як Президента Сирії він приїхав до, до Росії. Дійсно, на одного диктатора менше цей клуб покинули. То про що на вашу думку говорить Ердоган? Навіщо він це говорить? І яку карткову гру зараз намагається розіграти Ердоган в Сирії? Таон Сібільстіт Ердоган. он про Лукашенка забив. Он в місті їх взятих більше, навірно, сидіти управляє Білорусі. Ніж... Эрдоган и Путин, ну, может быть, чуть поменьше. То есть, но ну, тем не менее, забыли, забыли э, Григоровича э, в этом смысле. А то, что имеет в виду Эрдоган, ну, скорее всего, с, э, вопросы, связанные с Сирией, это часть договорника. Вопрос, что не разменять. Не дай бог, Сирию на Украину поменяли. Вот это будет большая проблема, потому что придется тогда и с Эрдоганом в том числе воевать, как и если вопросы они были решены там с Израилем, допустим, с Нетаньяху или еще с кем-то, потому что интересантов там немало на по сирийской территории. Мы видим, как и Израиль сейчас уже захватил немножко земельки в районе на голландских высот. Понятно, то Турция своими прокси управляет процессами, как, как минимум Иран непонятно почему молчит, тоже, скорее всего, получил какую-то часть коврижек в будущем договорнике, скорее всего, связанным с снятием санкций или там, вопросами с отгрузкой нефти. Там есть очень много механизмов, которые могли бы или закрыть рот интересантам, либо, наоборот, их удовлетворить. Так вот сейчас, на данный момент, видно, что Эрдоган управляет процессами. Ну, он, и не только он имеется в виду, но он один из управляющих процессами по Сирии, он пытается обозначить и как-то еще пилюлю ту путинскую, которую ему придется проглотить, чуть подсластить. А то, что Эрдоган заставил практически Путина эту пилюлю глотать, это понятно. То есть без участия Эрдогана в этом смысле он, конечно, красавчик, выполнил задачу относительно Турции, то есть он все-таки про турецкую позицию в этом смысле занял. Вопрос еще раз повторюсь, чьи, кто пошел на обмен. Главное, чтобы не Украина и не украинские интересы это будет понятно в ближайшее время, уже даже исходя из риторики Эрдогана. Если он сейчас опять начнет петь, дальше, вернее, продолжит петь дифирамбы Путину и начнет проталкивать его идею замораживания боевых действий и возврата дипломатическим путем через 649 тысяч лет Крыма и Донбасса, оккупированных территорий, так это значит, мы пошли, называется, в режиме разменной монеты. Па нож, подносить. Здесь вже треба с Эрдоганом по-другому разговаривать і, по крайней мере, розуміти, що не зовсім це друг. А хоча на даний момент зіграв он, звісно, в том числе в геополитике і в нашу сторону. Пане Романе, іноземні ЗМІ виходять із заголовками про те, що приниження Путіна в Сирії зробить його позицію щодо України більше. Жорсткою і дійсно падіння режиму Башара Асада загострило питання, чи може це вплинути на ситуацію в Україні, адже частина російських військ, які були в Сирії, тепер можуть по суті звільнитися. Про те, як кажуть різні експерти, процес перекидання і людей, точніше, не людей, і техніки із Сирії може зайняти доволі багато часу, і далеко не всі російські військові мають шанс опинитися на українському фронті. Ваша думка стосовно цього наскільки реально що? Путін може перекинути свої війська з Сирії на територію України. І загалом, якщо ви володієте цією інформацією, приблизно або, хоча б, можемо пропускати, скільки російських військ було в Сирії, скільки з них може потенційно опинитися на території України. Ну, в основному, десь до 10 тисяч росіян участвували участвували в сирійських операціях. до 10. Там основные две базы, на которых они располагались, это Тартус и Мимим Это морская авиационная база, несколько кораблей российской эскадры там находилось в, в Тартусе, а с Тартуса не ушли. В Мимиме до сих пор находятся российские самолеты. Сейчас думают, как их перенаправлять. Дело в том, что, почему я говорю по поводу договорника некоторого, не трогает никто россиян в Сирии. То есть они сейчас находятся на своих базах и по большому счету их вообще могут оставить. Это тоже в качестве до... определенных договорных механизмов может быть. Потому если базы российские останутся в Сирии, то в принципе просто произошла смена, можно говорить, смена морды лица правителя Сирии. Сейчас увидим второго, следующего за А если российские, и тогда, естественно, российские войска там, до десятка тысяч россиян не попадут на линию фронта к нам. А если их, в конце концов, попросят из баз ретироваться, это будет тоже видно. То есть движение кораблей, переброска самолетов без участия Турции этого не обойдет, не обойтись. То есть Эрдоган здесь будет однозначно тоже помогать, потому что там путь один в основном морской через Турцию. Там есть возможность как-то авиационный тоже через Турцию. Турция должна дать коридор на проход военной техники российской ну, есть вариант там через ирак и Иран но он очень длинный и я думаю как раз вопросы будут решаться через Турцию. С точки зрения там, стратегической проблемы для нас, не проблема, небольшая, ну, в конце концов, 10 тысяч в районе десятка, даже если все они зайдут, это понятно, однозначно неприятно, если где-то появятся в районе Восточного фронта, то они продавят или попытаются, по крайней мере, усилить резервы, резервами российскую армию на этом направлении, техника, ну, корабли, поскольку по стоку для нас, то есть они участие практически не, принимают. А то количество авиации, которое в Хмимиме находится, ну, оно, в принципе, добавит, может быть, количественный состав российской авиации, но не, не намного и вряд ли они нанесут какой-то нам ущерб, больше того, который и так наносится тем количеством самолетов, которые у россиян есть. То есть максимум для нас это вот наземные части, которые могут быть, появиться на Восточном фронте. Но на данный момент пока еще непонятно, что будет с базами как таковыми. То есть в ближайшую неделю примерно это будет понятно. Но еще раз повторюсь, если даже все они появятся на нашей территории, это не катастрофический какой-то момент, даже не стратегическая проблема. Пане Романе, як завжди, дякуємо вам за цю змістовну розмову. Дякую за вашу прекрасну аналітику, за ваші відповіді. Дякую, Роман Світан, льотчик інструктор полковник запас української армії. Традиційно щодня відповідав на найголовніше питання. З вами був Соловйов, Ольга Білан. Прямо зараз ставте цьому відео лайк, напишіть свій коментар, що ви думаєте щодо тих тем, які ми обговорювали.